Вон там вдалеке Джинау Фэн. Не могу пройти. Я тут этих лимонов начеренковал, поставил. Сейчас покажу тоже. Такая шея длинная. Это вот прививка. Это делал самую первую прививку инжира. Это от Олега Танцюра. И вот она единственная прижилась тогда. Вот это Джинау Фэн, Елена Ивановна. Смотрите. У меня рука не маленькая. Будь здоров. То есть вот такие вот фиговины. Или брэба. Фиговины, да, я так понимаю.